Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик. Ви дивитесь проєкт «Новини лев. Овочі, фрукти та м'ясо це базові продукти, які цікавлять кожного українця. Адже щодня ми відкриваємо холодильну камеру, щоб дізнатися наявність продуктів вдома, щоб зготувати собі сніданок, обід а можливо вечерю. Давайте разом сьогодні завітаємо на новий базар в Одесі та дізнаємось актуальну вартість базових продуктів. Цены у нас как были такие есть. Яблочки у нас 60-70, мандаринчики от 100 и выше, хурма 120, виноградик Молдова у нас еще есть в наличии 120 груши есть у нас вот такие, винница, пока местные все, вот такая 150, 120, 100, гранатики 180, 200, ничего не подорожало, клубничка у нас вот такая красавица, зимою по 700 гривен за килограммчик, Греция, такая цена, да, Испания была 1000, а это Греция дешевле, голубичка 900 за килограмм, вот такая коробочка 120 гривен, Испания. Такая же цена. 1900, вот такая цена, да. Борщевой набор в этом году недорогой. Цибулька 20, борячок 20, морковочка 30, картошечка 25 и 30. Капуста 20, 25, голубцовая 50. Молодая капуста чуть подорожала. Теплица 150 местная, сегодня едет импортная, пока не знаем, почем будет. Есть еще вот такие цветные брокколи местные, 120, 180, есть уже импорт, Испания, по 200. На огурчики, огурчики местные, как видите, вот свеженькие, с цветочками, умань выращивает, гладенькие, 200, колючка, 300. И Турция по 170. Грибочки у нас вот такие красивенькие, 140, 150. А кабачок Да, да, Турция, кабачок подорожал, 200, Баклажанчик 300 из-за погоды. Говорят, что в Турции тоже погода нелетная. Сегодня распогодилось, погода уже, слава богу, и люди приходят. А эти парни, когда был гололед, народу не было. Люди боялись выходить из-за погоды, из-за непогоды. Яблочки 70 гривен, киви 150, мандаринка айхан очень сладкая без косточек 130, лимончики 150. Есть еще мандаринка Испания, она 150 килограмм. Есть апельсины Испания 170 килограмм. Еще шарончик уже как бы завершающая стадия, но еще чуть-чуть есть. Есть по 200 гривен и есть, который покрупнее вот в окошке, он по 300 гривен килограмм. Клюква есть. Клюква 120 гривен баночка. Есть еще груша наша, очень сладкая. Это Бера ноябрьская. Она 130 гривен килограмм. Что еще? А, хурма есть. Хурма есть 150 гривен килограмм и 120. 120-ка мягкая, мягкая. 150 еще такая должна полежать. Голубика, ну какие было, тысячу гривен. Бананчики 90. Есть черешня еще. 1500 килограмм. Ну, честно, это как бы 1500, потому что она немножко полежала. Так она 1800, когда свежая. Есть бэби ананасы, 200 гривен штучка. Вот, малина сегодня получили свеженькую, малинка шикарная. 220 лоточек. Нет, там 125 грамм. И есть еще клубничка греческая, свеженькая, очень вкусная, 700 гривен килограмм. Есть и авокадо, хас, они 100 гривен штучка, немножко подорожали было. Ну, это из-за морозов, потому что доставки стало плохо доезжать, и потому немножко дороже. Манго, манго шикарные, как раз только добавляла их, 350 гривен штучка. Вот, что еще есть? Есть... Виноград 400 гривен, такой прям сладкий-сладкий и без косточек. Розовенький 250 гривен, он с косточка. Есть такая экзотика, как питахая. Она беленькая внутри. Килогр... Э, штучка 300 гривен. Так, что еще вам сказать? Гранатки. Гранатки есть 180 килограмм, это сирия, и 150 это вот эти турецкие. Э, помело 100 гривен килограмм. А еще есть апельсины, вот Турция красивые вот эти. Они 140 гривен килограмм. Что еще я не говорила? А, есть еще новые, гибрид апельсина с гранатой. Они 130 гривен. Они очень хорошо подходят на фреш. Они сочные. И такой сок будет у вас желтовато-красный. Немножко все подорожал товар, только из-за того, что дороги были заметены и очень тяжело было доезжать. Ну, я так думаю, это еще недельку и все наладится. Ну, оно подорожало не сильно. Вот, допустим, авокадо подорожало на 10 гривен за штучку. Ну, все остальное так где-то плюс-минус 5 гривен на килограмме. Может, оно как бы набегает, когда покупаешь много. Но в основном как бы, цены такие же, как и были. Яблоко, как и было, оно не подорожало. Лимоны тоже как бы так и были. И мандаринки. Ну, в принципе, как бы не сильно ощутимо. Ну, немножечко, да. На какие-то пару... Когда говорили мы авокадо 90, сейчас говорим 100, и как-то уже, ого, 100 уже дорого. 90 это нормально. Ну, Но, как бы кто хочет, по чуть-чуть люди все равно берут. Практически никого не было. Были только мы. Ну и уже так, кто по нужде, по, по большим таким вот нуждающим ну, люди приходили. А в основном, конечно, никого и не было. Потому что ну, невозможно было пройти. Скользко было как на рынке, так и, и вокруг рынка. Ну, дороги, как бы мы знаем, не чистили. Поэтому немножко было скучно, но ничего. Сегодня уже веселей. День-два, а там уже, ну февраль он всегда быстро пролетает. Вот он только первое, а потом сразу как-то так быстро-быстро уходит. Еще недельку потерпим морозы. И тогда я думаю, что уже все. Попустит и уже будет нормально. Тепленько. Мы надеемся, по крайней мере. Сколько будет кусок? Пока держимся, очень хорошие цены, очень даже доступные. Сало 280-270 можно. Солонина 340 гривен. Колбаска куриная, свиная. Куриная 350, свиная 400 гривен. Шея свиная 450, запеченная, запеченный биток. 450. Все, мясо по 450. Да, вот, что копченое, что печеное почеревок 400 гривен килограмм, ребрышки 280 килограмм. Что вам еще сказать? Вот самое больше люди любят. Вот кровяночка и печеночная по 180 гривен килограмм. Докторская очень вкусная. Это домашнее производство. 350 гривен килограмм. Что докторская, что телячая колбаса. Детская называется. И сардельки, и сосиски, говядина куриная по 350 килограмм. аджички это все грузинское, да, это с Грузии присылают, они именно очень хорошая качественная и вот вкус Грузии можно почувствовать. Да, аджика и ткемали и сацебели по 150 гривен бутылочка, но оно того стоит. Чуть заметно меньше было, потому что самому тоже тяжело было добираться сюда, очень скользко было, ну как-то это наша работа, прийти сюда, чтобы людей кормить вкусно. Да, ну, очень заметно мало было. Ну, наверное, связано было с гололедом. цены такие же, как и были еще до Нового года, после Нового года, после всех праздников цены пока не менялись. Сыр сулгуни 350, беленький, зелененький с укропчиком. У нас еще бывает укропчик с паприкой и с перцем чили, ниточки, весь сыр по 350 гривен за килограмм. Болгарская брынзочка 300 гривен. Овечья бочковая, выстоянная, соленая. Вот такая бочковая 350 и уже появляется э, молоденькая среднесоленая вся овечка по 350 козья брынзочка молоденькая тоже 350 козочка с коровкой смесь очень вкусная 280 коровья брынзочка 280 пока еще 280 так как мало молочка Види на эту красоту. Вся коровья брындочка по 280. Вот такая коробка. Тоже сладенькая, молоденькая, вкусная 280. Фета 200 гривен. Овечка бочковая вся по 350. Смесь 280. Масло шикарное, вкусное, жирное, плотное, не горькое, не елкое. Масло все по 500 гривен. На килограммчик даже чуть-чуть уступаю. Масло вкусное. Творожок жирный. В печи отогревается с цельного молочка. 240 весь творожок жирненький. Средней жирности творог 180 тоже очень вкусный. И в печи отогревается. Творог очень вкусный, свеженький. Средний 180. Нежирный творожочек 140. И средний 180. У нас еще есть Стопленного молочка творожок очень вкусный, жирный, не кислый, не елкий, 280 гривен за килограмм. Мы его сохраняем весь товар холодильной камеры, потихонечку выносим, чтобы он тут не залеживался. Творожок у нас есть. Сливочка жирненькая, сладенькая, вкусно, 350. Сметанка жирненькая, 250 нежирная сметанка кушина собранная 160 гривен. Ну, вроде как бы все. Меньше, намного меньше. Ну, пока погода более-менее, чуть-чуть подходит. Ну, это же продукты не покупают. Да, пока, слава богу, все нормально. Я хочу сказать, что в этом году, то есть прошлый сезон был крайне неудачный для меда. Вначале померзла локация, а потом была сильнейшая засуха. И поэтому меда очень мало. Меда мало еще, кроме того, что вот такой неудачный вообще сезон. Естественно, что житница по меду у нас был Херсон и оттуда везли мед, в основном там скупщики скупали этот мед, и он отошел полностью, потом отошел часть Запорожья, Днепра, ну это понятно, что меда в Украине сейчас очень мало. Цена, например, на оптовый мед, если Два года назад было 40 гривен килограмм. даже так я просто возмущалась, что такая низкая цена, то в этом году она поднялась в 3-4 раза. Сейчас э, цена, допустим, если покупать там кто скупает мед, например, майский, там вообще его нету, и даже 200 гривен за килограмм такой цены уже на опт нету. И обычный мед оптовая цена сейчас 120 гривен. И поэтому э, мед подорожал. Например, мед белой кации. Вот этот вот мед стоит 350 гривен, пол-литровая баночка. Липовый сортовой мед стоит 300 гривен, баночка. Ну, пока у меня есть разные виды цветочного меда, в том году он у нас был, поэтому он стоит 150 пол-литра, литр 300 гривен. Есть гречаный мед, он стоит 300 гривен, пол-литровая баночка. Ну и продукты пчеловодства. Перга 350 гривен 100 грамм, пыльца 60 гривен 100 грамм. Перга – это пчелиный хлеб, это то, чем пчелки скормят своих деток расплод. Там э, белковый корм это. это, в нем содержится 21 аминокислота, включая 8 незаменимых аминокислот. И, э, для иммунитета в первую очередь очень много органического железа. То есть то железо, которое будет сразу усваиваться нашим организмом, намного лучше, чем аптечные средства. Это надо пить по 7-8 штучек или пол чайной ложечки один раз в день. Это лучше любых витаминов и пищевых добавок. А пыльца это то же самое, потому что пыльца является как полуфабрикатом от перги. Из пыльцы пчелки делают пергу. Кто брал мед, тот и берет мед. И так как я вот, например, на этом рынке 35 лет, знают, что у меня все не доверяют, поэтому я как бы не, не, ощутила сильно. Вот ощущается, как даже был ли э, ледоход этот наш, все равно приходил на люди, приходят. Спасибо. Им. Ну що ж, ціни в Одесі більш-менш стабільні? Тож завітайте і ви на новий базар. Ви дивились проєкт Лайф, Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.